Начинает начинаю этот тернистый путь. Я даже представления не имел, насколько должен быть хороший бюджет и поддержка техническая. Но слава богу, что я работаю в Audi Center Vipos, в дилерском предприятии Audi. И большую часть расходов и техническое поддержание автомобиля взяла на себя компания, где я работаю. Поэтому большое спасибо Audi Center Vipos, что вы у меня есть, а я есть у вас. Вот и закончился сезон РТР-2021, и сегодня мы хотим подвести небольшие итоги. С чего все началось? Конечно же, все началось с покупки автомобиля, потому что не имея автомобиля невозможно поехать РТР Тайм Атак. Почему я выбрал ТТРС? Ну, во-первых, так уж судьба сложилась, что данный автомобиль я продавал в далеком 2010 году, еще работая в Днепропетровске. Этот автомобиль приобрел мой хороший клиент, и последние несколько лет я знал, что он хотел продать этот автомобиль. Но как-то не складывались обстоятельства, и эта машина стояла в продаже. И вот прекрасным вечером у меня возникла идея, почему бы не купить эту машину и не попробовать себя в качестве пилота серии RTR Time Attack. К счастью, все сложилось удачно, и машина была куплена мною, и началась подготовка к соревнованиям. У природы нет плохой погоды, как говорится, но сегодня мы имеем дождь на заключительном этапе РТР Тайм Атак 2021, но мы все равно принимаем участие, у нас все равно море позитива, куча адреналина, и мы едем, мы боремся, мы пытаемся показать хорошее время. Было много вызовов, много интересных событий, много изменений в автомобиле, много изменений во мне, как в пилоте. И очень рад, и хочу пригласить вас Приходите на трибуны, когда вы есть, это дополнительный стимул. Первая мысль, конечно, безусловно, я покупаю автомобиль РС, и этого будет достаточно. Это была большая ошибка, и я понял это позже. Первый выезд на трек соревнования, безусловно, это очень волнительно, но проехав данный этап, я стал понимать прекрасно, что автомобиль требует модернизации. То, что это все-таки автомобиль RS, самая быстрая линейка автомобилей Audi, но тем не менее штатной подвески не хватало. Пришлось менять подвеску. Также ушли в замену и штатная тормозная система. Чуть-чуть а, не хватало мощности, пришлось добавлять. Это апгрейд, который шел на протяжении всего сезона. И также апгрейд шел меня как пилота, то есть я тренировался все это время и готовился к этапам. И от этапа к этапу мы видели прогресс и в автомобиле, и во мне как в пилоте. И четвертый этап, это как была вершина, да, и вот е когда я ехал последний проезд, вот, я ловил себя на мысли, что почему этот сезон заканчивается? Только когда ты раскатился, поехал действительно быстро и почувствовал кайф от езды, сезон заканчивается. Поэтому буду с нетерпением ждать сезона 2022. Может быть, еще мы внесем какие-то корректировки и улучшим характеристики моего автомобиля. И в сезоне 2022 мы будем бороться за призовые места. Бренд-Ауди славится своими RS-автомобилями, легендарными автомобилями, например, RS6, RS7, TT-RS, RS-Q8 сейчас очень популярный автомобиль. И владельцы этих автомобилей, если у них есть такое желание попробовать свои силы в автоспорте или выехать на трек, они всегда могут это сделать, потому что тормозная система, мощность двигателя позволяет использовать эти автомобили именно для трековой езды. Но если хочется увеличить потенциал автомобиля, сделать его мощнее, быстрее, управляемые. Всегда это можно сделать дополнительными аксессуарами, которые также мы можем сделать на нашем СТО. Мне повезло, что я работаю в аудиоцентре VIPOS, потому как очень много доработок данного автомобиля мы делали на нашей станции. Не имея такой технической поддержки, мне было бы очень сложно в этом сезоне. Поэтому, если кто-то хочет попробовать свои силы в автоспорте, милости просим на трек. Audi VIP является официальным дилером концерна Audi в Украине. С недавнего времени Audi VIP стал участвовать в гонках RTR Time Attack. У нас есть профессиональный гонщик, который имеет автомобиль Audi TT RS. Приходите к нам в салон, получайте профессиональные консультации гонщика, выбирайте тот автомобиль, который вам по душе, принимайте участие в наших акциях. Ждем вас с нетерпением в нашем салоне Audi Center VIPAS.